Пацаны, простите, новое видео. Мы недавно вот сейчас вот взорвали, вон, как видно, дымоган, бомбочку. И, короче, вот, я отключил, видео. Сейчас новое. Я вот два сразу выложу, вы это не обессуйте. Ага. Все, пока на паузу. О. Вообще супер. В общем, мы разожгли костер, наконец-то. Да. Короче, от бомбочек. Коробки сюда положите, на них, короче, эти. Да. Я же Деревяшки. лайфхаки насмотрелся. Я на Сливки Шоу подписан. Да, кстати, подписывайтесь на Сливки Шоу. Сливки Шоу делает очень хорошие видео. Лайфхаки. Это еще немножко короче. Давай сейчас. У тебя включился, да? Да, у меня почему-то постоянно, этот отключается. На. Сейчас. Найс вообще. Разожгем. Найс. Найс. Спайс. Спайс. Найс. Спайс. Вот мы ищем палочки. Блин, почему у меня видео само останавливается? Не понимаю. Не дуй, пускай так. Все, пошел огонь. Супер. Ну, не лайфхак, это прикол. Разжигать больше. Вот, мы, в общем, развели. Вот. Блин, нравится, мне такое. В общем, мы развели костер. Да? У меня... Смотри, что делает. Нету места. Блин. Почему такая? Не знаю. Для этого есть камеры, а не телефоны. А. Смешно. Ну, в общем, очень тепло. Вот что я скажу. Сейчас, представляете, пожарка приедет. Ага, как тогда. Мы тогда разожгли огонь, начали греться, и пожарка такая биу-биу. Да? А на обычные пожары они так быстро едут, чем на такие вот розжиги маленькие. Ага. А на большие пожары они пока доедут, там все разгорится, разгорит. Здание давно уже рухнуло. Ты, ну вообще пипец. Пожар. Сейчас. Огонек маленький остался. Сейчас разожги. Вот. Горит костер. Немножко в печке. Мы в здании развели костерчик. Не знаю, почему у меня всегда видео останавливается, но оно останавливается. И это не очень хорошо. Да. А что будет, если мы оставим здесь прям бомбочку? Слушай, да. Ой, блин, мы подходим. Офигеть. Прикольно, да? Оглушила. Оглушила вообще пипец. Слушай, снимай мое пока. Первый. Обзор здания показал, так что пока.